Это вообще камин в большой гостиной. Большая гостиная. Большая гостиная во дворце Строгановых. Ну, я не знаю, что вот зачем вот человек у себя в доме построил такую гостиную, что здесь происходить должно было, чтобы вот так сделать это все. Чем больше я хожу по этим петербургским домам и петербургским дворцам, тем больше я начинаю понимать, почему же произошла Октябрьская революция. Ребят, ну это непостижимо просто.